Здравствуйте, уважаемые зрители! Это наша заявка на участие в конкурсе от Saint-Gobain. Называется этот конкурс Saint-Gobain Challenge. Любой желающий может поучаствовать в этом конкурсе и выиграть один из главных призов. Это поездка в Бостон и поездка в Париж. И мы решили поучаствовать в этом конкурсе и показать вам одну из граней комфорта в жилом помещении. Мы будем рассказывать о звукоизоляции между двумя помещениями. Первое помещение – это котельная, где стоят котлы и шумят. А второе помещение – это маленькая такая комната, она является кладовой, она смежна с кухней, там продолжается кухонный гарнитур и будет храниться всякая кухонная утварь. Вот эта стена является смежной стеной с котельной. Прямо за этой стеной стоят котлы, которые обеспечивают комфортную температуру в этом помещении, то есть является отоплением. Изначально это была кирпичная стена, в принципе она таковой и является. С одним маленьким изменением в этой стене появилась ниша. С этой нишей появилось дополнительное пространство для хранения чего-нибудь. Толщина вот этих участков стены с учетом оштукатуривания составляет порядка 250 мм. Толщина вот этого участка стены составляет порядка 50 мм. Эта толщина получается с учетом 3 слоев акустического гипсокартона Saint-Gobain Gyproc и 2 слоев между ними проложенной акустической виброшумоизоляции, которую используют в автозвуке, обклеивают автомобиль для того, чтобы поглотить вибрацию самого металла. Мы здесь наклеили непосредственно на гипсокартон эту виброшумоизоляцию, и это нам дало еще дополнительное вибропоглощение акустических вибраций с той стороны. Потому что по сути вот эта плоскость, вся плоскость является излучателем звука. Если она будет вибрировать, то тот звук, который на нее начал воздействовать с той стороны, она вибрирует и излучает звук непосредственно в это помещение, где мы находимся. И мы как бы исключаем за счет этой виброшумоизоляции, дополнительно наклеенной между слоями гипсокартона, исключаем излучение от этой плоскости непосредственно в это помещение. Теперь пойдем посмотрим, что находится с той стороны. Вот мы находимся с этой стороны, это котельная, вот эта стена, о которой мы разговаривали, и вот эти котлы, которые будут шуметь в отопительный сезон. Мы подготовились, установили здесь колонки, вот такие небольшие, но они дают около 80 дБ звука. И принесли с собой шумомер. Сейчас померяем звук непосредственно здесь, с шумом, включим музыку на колонках, и потом пойдем и померяем с той стороны уровень шума. То есть у нас с этой стороны эта стена абсолютно плоская. Включаем звук и меряем уровень шума. Убавляй. Прыгал уровень шума, практически до 80 дБ он подскакивал. Сейчас пойдем и послушаем с той стороны, какой уровень шума мы имеем в итоге с 50-миллиметровой толщиной гипсокартона и с прослойками из вибропоглощающего материала. Сейчас мой напарник включает звук с той стороны, и мы послушаем уровень шума здесь. Смотрим.
46 децибел. И вот музыка закончилась, и уровень шума в тихом помещении, чтобы вы понимали, вот такая. То есть наша вот эта тоненькая перегородка из гипсокартона сдерживает значительное количество шума и вибраций. Мы сейчас включали там звук из колонок, но сами котлы будут шуметь гораздо слабже, чем этот звук из колонок. То есть это была громкая ритмичная музыка, которую сразу слышно, а тот шум, который там будет от котлов, он будет незначительным. И мы все-таки немножко боялись, что он может сюда проникнуть. То есть в момент, когда котел зажигает огонь на горелке, получается такой небольшой хлопок, да? И вот этот хлопок, он не прослушивается здесь. Мы здесь работали уже, отопительный сезон отработали, котлы работали, и вот эта перегородочка здесь стоит еще с зимы. Ну вот и мы рассказали вам об одной из граней комфорта, это шумоизоляция в жилом помещении. Это немаловажный фактор, которому нужно уделить много внимания. Мы решили эту проблему звукоизоляции вместе с компанией Saint-Gobain. Спасибо вам большое, что вы изготавливаете такой замечательный материал, как акустический гипсокартон. Всех граней комфорта можно достигнуть с помощью правильных материалов, которые делает правильная компания. Ссылки на то, как создать комфорт и на сам конкурс вы найдете в описании. Надеюсь, это видео было вам полезным. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и Instagram. На этом все. До новых встреч!